Женя маленький со мной забивался, блядь, нашел с кем забиваться, и я держал победу. Ну что, дорогой мой? Давай, милашка, блядь. Банан, блядь, я еще никому не проиграл. Ты, блядь, не несешь? Нахуя? На Давай, коня, давай, да. давай. Я на картах. Ну, на картах. Типа, привычная судьба просто, блядь. У меня еще банан никто, сука, не А забирал. даже на следующей неделе заберу, нахуй. Да, реванш? Конечно. Захуя вас тут таких было. Ты чисти нормально, блядь. А он зеленый. Ебать, ты нахуй зеленый взяли. Чтоб кусалось тяжелее. Чтоб не было так сладко. Хуйню взял вообще, сука, как он меня не любит, а. Пиздец, блядь.